Приехали на майские с друзьями в Джубгу. Всех с праздником. Посмотрим, какая здесь обстановка. Чуть-чуть холодно, поэтому с задержками немножко говорю. 2 мая, сезон открыт. Мы живем в Краснодаре. Почему именно Джубга? Это первое море по пути, ближе всех. Здесь есть все, что нужно для короткого и теплого отдыха. Горы за спиной, до водопадов и каньона рукой подать. Море рядом, цены ниже, чем в Сочи, и все как-то проще, по-человечески. Это место идеально для поездки на машине. Дачные поселки, парковки, жилье с участками, где можно пожарить мясо, посидеть у костра и просто выдохнуть. По навигатору 1,5 часа, на деле 4. Возле горячего ключа образовалась пробка. Домик выбрали заранее. Раньше пользовались этим сервисом в другом месте. Там было проверено и с лояльным отношением. Здесь впервые. Расскажу про цены и во сколько обошелся двухдневный отдых. Давайте покажу. После входа обеденная зона. За столом легко разместятся 6 человек. Домик рассчитан на 4. Дальше спальни. В каждой комнате кондиционер, есть функция обогрева. Wi-Fi в доме и на улице. Кухня, 2 конфорки, холодильник, микроволновка, посудомоечная машина, фильтр для воды. Вода здесь мягкая. При мытье рук кажется, что остается мыло, но это просто эффект. Организаторы оставили молотый кофе, травяной чай, реальный сбор. Все для готовки и сервировки. Ванная чистая, аккуратная, в ней теплый пол. Мы были вчетвером, я с другом и женатики. Их поселили в отдельную комнату с двуспальной кроватью. До моря 3 километра. Пешком, может, и далековато, но мы ехали не за морем. Хотя я все же дошел. После 100 километров за 24 часа в Краснодаре теперь такие мелочи приятная прогулка. За хрен знаешь куда. Вижу, не эти везде водоемности. И так еще и люди такое, как будто ощущение, как будто они это. Редко здесь людей видят. На территории беседка, забор, уединение. Остановились в месте под названием Вау-горы. Ни реклама, ни бартер. Домик уютный, место уединенное. Тишина, вид на горы. Хозяева не мешают, но всегда на связи. Мы остались довольны. Готовили шашлыки, общались. Причем там можно вручную, но вручную там сложно. Вот только Таня мне чудишки делает. Ты создаешь альбом, короче, накидываешь, отвечаешь, что добавить в альбом, и потом можно сортировать, музыку менять, переходы менять, и он все равно, но все равно, даже если вручную, все равно моя. После ужина настольные игры. Слушай, давай. Это очки? Не. Входящие собирай. Входящие? Да. А эти в отбой. В отбой? Вот эти, да? Уль, ты сегодня точно принимаешь свои таблетки. Фу, какой же мы игра. Подмывайся, я иду. Сука, как это мерзко. Давай третьему дадим шанс. Я понимаю, что это где-то вот здесь. Но третий что нам даст? А ты романтик. Помощь зала. Ну. Подмойся, я иду, или ты романтик? Не, ну... Гранат. Чьё, блядь, Фу! Фу!
Забери свою нахай, чувак, универсальный. А, все открываю. Иван, вы страшный человек. Универсальная штука. День второй. Утром на набережную. Курортный сезон еще не начался, отдыхающих мало, вода чистая. Просто сидеть и слушать море уже отдых. А вы о чем думаете, когда бываете у моря? Напишите в комментариях. Долго не сидел, у нас был запланирован поход в место, где никого нет. А ледяная просто пиздец. Ау, люди! Право сильно. Да там, когда это идет она, тогда в Базилевке. Слушай, классная штука. Не знаю, что. PSP – это крутая воздушка. Не игрушка, а настоящая пневматическая винтовка. Давление в баллоне 200-300 атмосфер. Для сравнения, в колесе машины около 2. Название Леший 2. Одна из самых популярных моделей. Компактная, складная, точная. Бьет на 100 метров и дальше, в зависимости от калибра. Там баллон сзади. Место позволило побыть наедине. Пейзажи не только про море. После стрельбы кто-то отдыхать, а мы с другом на пляж. За скалой нашли уединенное место, чистейшая вода, мелкая галька. Я открыл купальный сезон, вода была плюс 14 градусов. Очень удобные пирсы, не знаю зачем, но вид шикарный. А еще домашние козы на обрыве. Смотреть, как они балансируют, захватывающе.
Я думал, раздают уже. Ну, у меня, да, рука мясом пахнет. Нам подошли местные жители, довольно мягкие и дружелюбные. Нифига она мягкая, а чё вы не сказали, что она такая мягкая? Спонтанная рубрика «Чё есть?» с дядей Ваней. Сегодня у нас кухня под сухой виноград. Другим словом назвать не буду, как этот напиток называется, чтобы нас не запретили. С чем мы сегодня будем их кушать? Как было предложение, название, как называется будет? Печенетки. А другое, так как на огурце огуретки. Ну, а варианты рабочие, поэтому если будут желания, можете предложить в комментариях, как это все можно назвать. Основное блюдо у нас будут лангустины. Это уже сейчас я передам привет себе в прошлое. Покажу, как я их мариновал. Спасибо за привет Ивану из Джубки. Вот они красавцы, лангустины. Взял уже без головы. Их нужно слегка разморозить, не до конца, так легче чистить. Надрезаем панцирь. Удаляем бяку, оставляем хвостик, так удобнее держать. Кто-то жарит в панцире, но я предпочитаю чистить, и маринуются лучше, и есть удобнее. Маринад. 4-6 зубчиков чеснока. Пучок петрушки или кинзы. Две столовые ложки соевого соуса. Специи для морепродуктов. Лимонный сок. Добавил еще соус для курицы по-азиатски. Получилось круто. Маринуем. По 2 минуты с каждой стороны на мангале. И готово. Не горячо, стой. Передаю слово Ивану из Джубьи. Пусть дальше расскажет, что еще было на столе. Все здорово, спасибо за обратную связь. Еще у нас будут грибы. Приятного аппетита! Грибы. Отделяем ножки. Соус. Греческий йогурт плюс специи. У меня были для картошки. Перемешиваем. И на мангал. Салат. Банка горбуши или тунца. Салат айсберг. Можно добавить свежий огурец. Но у нас пошел на другое блюдо. Соус терияки, кисло-сладкий или чили. Все смешиваем, готово. Все быстро готовится, что и нравится в этих рецептах. Закуска. Банка тунца в собственном соку. Обезжиренный творог или рикотта. Немного кисло-сладкого соуса. Все готовится в одной таре. Здесь попробовал сделать в банке из рикотты. Нарезаем огурцы. И смазываем готовой смесью. Намазать на огурцы или крекеры. Учтите, крекеры размокают, огурцы легче и меньше калорий.
Немного радуюсь полученной закуске. Подпишись на мой телеграм-канал, там о похудении и не только. Так и прошла наша поездка. На обратной дороге пошел дождь. Но все успели. И отдохнули. Время с друзьями и хорошей едой заряжает.